Не дожидаясь листиков, лишь только снег покинет землю, начинает свой жизненный путь камчужная трава или мати-мачеха. Я не буду сейчас останавливаться на этимологии камчужной травы. Тем более, что и мати-мачеха тоже очень интересное название. В начале своего жизненного пути лист мати-мачехи опушен с обеих сторон. Но со временем одна из сторон листа теряет опушение. Таким образом, лист превращается в мать, теплую и мягкую. И мачеху, холодную и гладкую. Опушение мати-мачехи служит хорошей защитой от перегрева. И в солнечную погоду можно наблюдать, как мати-мачеха переворачивает лист, опушенный стороной к солнцу. По мати-мачехе можно сказать то, что она очень и очень любит воду по ее жирным мясистым листьям. И даже ночью она не упускает возможности полакомиться даже капелькой росы, сворачивая лист в трубочку, открывающуюся к черешку, чтобы капельки росы скатывались к самому корню мати-мачехи. Раз уже я коснулся биологии растения, следует сказать про расселение мати-мачехи. Распространяется она ветром. Притом зацветает она, когда ее ростки достигают 6-7 сантиметров. А уже после опыления ее цветонос удлиняется до 25 сантиметров, чтобы пушинки мати-мачехи или папусы как можно дальше смог разнести ветер. Интересно, что семена мати-мачехи при положительных температурах очень быстро теряют схожесть. И зачастую мати-мачеха прорастает в тот же день, что и отделилась от материнского растения. Кроме того, мати-мачеха конкурентно слабый вид, и произрастает она на глинистых почвах, на склонах, которые лишены другой растительности. В развитых сообществах мати-мачеху быстро могут заглушить другие растения. И к семенному размножению мати-мачехи здесь добавляется очень сильное вегетативное размножение. Корневище мати-мачехи может нарастать до 1,5 метра в год. Концентрация биологически активных веществ мати-мачехи напрямую зависит от окружающей среды растения. Например, мати-мачеха очень хорошо впитывает свинец, и ее заготовка вблизи автомобильных дорог очень и очень не рекомендуется. А богатство почв фосфором и калием значительно увеличивает концентрацию дубильных веществ, флавоноидов и слизи растения. Поскольку мати-мачеха является признанным медицинским средством и имеет древнейшую и уникальную историю использования как лекарственного средства, на ее лекарственных свойствах я остановлюсь подробно. В составе мати-мачехи присутствует горький гликозид тусилагин, сапонины, стероиды и слизи. Слизи мати-мачехи оказывают обволакивающее действие на слизистые стенки горла. И таким образом снимают раздражение. Горький гликозид тусилагин имеет противовоспалительное и отхаркивающее свойство. Кроме того, тусилагин обладает противодиабетическими и кардиотоническими свойствами. А полисахариды мати-мачехи обладают также противовоспалительными и иммуностимулирующими свойствами. Экстракт листа обладает гепатопротективными свойствами, а его отвар спазмолитическими, то есть усиливается секреция бронхиальных желез. Мати-мачеха входит в состав многих лекарственных сборов, травяных чаев. В аптеке, к примеру, можно найти ее в составе сбора фитопиктол совместно с корнями алтея и душицы.
Но не обошлось и без капельки дегтя. В начале 90-х мать-мачехи обнаружили пирилиздиновые алкалоиды. Некоторые из этих алкалоидов обладают токсическим действием на печенку, а также канцерогенными и мутагенными свойствами. Но сейчас доказано, что концентрация этих алкалоидов в мать-мачехе крайне мала. Но, тем не менее, по совокупности суммарно мать-мачеху не рекомендуется пить больше 6 недель в год. Естественно, что касается противопоказаний, первое противопоказание – это беременность. Также, следуя из того, что пирилиздиновые алкалоиды оказывают токсическое действие на печенку, нельзя употреблять мать-мачеху людям с болезнями печени, в том числе и алкоголикам, по понятным причинам. В народной медицине мать-мачеха используется очень давно, о чем свидетельствует латинское название растения – тусилага. Тусилага образована от двух слов – это тусис – кашель и агире – изгонять, то есть изгоняющий кашель. Ну, естественно, это больше, чем говорящее название, все тут понятно. Очевидно, что мать-мачеху с давних времен использовали для лечения от кашля. Видовой эпитет фарфара также образован от двух слов. Это фар, мука, и фера, носящий. То есть дословно носящий муку. Ну, тут тоже все очевидно. Конечно же, опушение матери, мать-мачехи, нижней стороны листа, оно издалека напоминает мучнистый налет. Поэтому такой эпитет и дан растению. В Германии мать-мачеху называли табаксблёттер, что в переводе табачная трава. На самом деле это очень интересный момент, поскольку рецептом курения мать-мачехи более 2000 лет. Чтобы не быть голословным, скажу, что во времена Плиния мать-мачеху курили, забивая ее в полый тростник, а Диоскорид завещал курить мать-мачеху через воронку, выпрямив спину вертикально, сидя на стуле. Мать-мачеху курили в Англии, в Швеции, и даже есть записи, что мать-мачеху курили в Средней Азии. Курили, конечно, ее не просто так для удовольствия, а по медицинским показаниям. Мать-мачеху рекомендовали курить при астме для снятия приступов и спазмов. В Европе мать-мачеха носила название хофлатич, что в переводе конское копыто. Тут тоже, наверное, весьма понятно, поскольку лист мать-мачехи, в общем, похож на копыто. Но, конечно, если честно, мне он больше напоминает расправленную перепончатую лапу, ну, скажем, утки. Также было такое интересное название, как сон бор дем ватер, что переводится как сын прежде отца. Это можно трактовать, конечно, тем, что цветок появляется гораздо раньше, чем листья мать-мачехи. А вот другое название – баттерблёттер, что переводится масленичный лист. И оно, вероятно, нам говорит о том, что лист мать-мачехи когда-то использовали для того, чтобы заворачивать в него масло. Ну, вероятно, сливочное. И последнее интересное европейское название мать-мачехи – Wanderers Club Paper, что переводится как туалетная бумага туриста. Ну, тут добавить нечего. В России такой перечень старых региональных названий тоже очень большой. Мать-мачеху называли мать-трава, царь-зелье, двуличник, белокопытник,
белый лопух, как раз камчужная трава. Кстати, образование этого камчужная трава, камчуг, это раньше называли так нарыв. То есть мать-мачеху использовали наружно от нарывов каких-то гнойников. И из-за этого она получила такое название – камчужная трава. Народная медицина рекомендует использовать мать-мачеху тождественно официальной медицине. То есть это при бронхиальной астме, при болезнях легких, от кашля. И действительно экспериментально спазмолитические свойства мать-мачехи уже давно доказаны. Сырье мать-мачехи рекомендуется сушить в первой половине лета, поскольку ближе к середине лета листья мать-мачехи заражаются ржавчинным грибом. И такое сырье, конечно, нельзя употреблять в медицинских целях. По сушке мать-мачехи тоже можно сделать несколько рекомендаций. Сушить ее нужно быстро, и, кроме того, можно сушить ее на солнце, поскольку основные действующие вещества не разрушаются при солнечном свете и термическом воздействии. В кухне дикоросов мать-мачеху тоже употребляют, ее едят в салатах, тушат, квасят. По мне, конечно, немного странно, поскольку по вкусу мать-мачеха, лист, конечно, сочный, но по вкусу она достаточно сильно горчит. Да и в целом мохнатый лист выглядит не очень аппетитно. Но, тем не менее, у некоторых авторитетных любителей и даже, можно сказать, профессионалов кухни дикоросов встречаются различные рецепты с мать-мачехой. Мать-мачеха – это один из самых первых первоцветов. И, конечно, она очень сильно радует глаз. И, глядя на нее, понимаешь, что зима уже уходит и больше не вернется. И впереди нас ждут громкая от птичьих голосов весна и знойная от солнышка лето.